Для того, чтобы достичь успеха в том бизнесе, которым вы решили заняться, вам обязательно нужно стать лидером. Как говорит наш доставник Генри Ферман, только лидеры достигают успеха в сетевом маркетинге. Поэтому я предлагаю вам окружить себя такими лидерами. И в частности, я вас приглашаю на первую белорусскую школу, которая пройдет в Минске. Друзья, я хотела бы рассказать вам о тех людях, которые там будут. Это партнер в квалификации Diamond 7 Karat. Это наш наставник Александр Мочалов. Мы очень многому у нему учимся. Это действительно лидер с большой буквы. Это первый чек компании. Друзья, следующий наш гость – это Геннадий Дмитров. Это партнер в квалификации Diamond 7 Karat. И вы все знаете, насколько большой харизм и насколько большой энергетикой обладает этот лидер большим удовольствием я представляю вам следующего спикера. Это Мансур Басыров, это лидер нашей команды. Это партнер в квалификации Супер Голд, Голд, закрытая квалификация Супер Голд. Это партнер в квалификации Даймонд 2 Карата. И при всем этом это наставник нашего организатора, организатора школы в Минске. Как вы знаете, у нас их два. Это Вячеслав Гуринович, это тоже спикер нашей школы. Это Константин Шпикат, кстати, Константин открыл квалификацию «Даймонд 2 карата». У нас будет очень сильная школа, конечно же, что будем мы, Руслан и Ольга Шакирова. Друзья, для того, чтобы зарабатывать деньги в сетевом маркетинге, нужно окружить себя лидерами. И я помню наше первое событие, и я могу сказать точно, наш рост, вообще наши первые крупные чеки, наша большая команда появились только после того, как мы посетили первое событие, которое происходило в городе Уфа. Поэтому я вам точно гарантирую, наблюдайте сами за собой после этого события. У вас обязательно будут крупные результаты, у вас обязательно будет большая команда, и к тех целей, которые ставите перед собой. Приглашаем вас еще раз на первую белорусскую школу миллионеров, которая пройдет в Минске.